Всем привет, с вами Компмастер, и к нам на ремонт попал вот такой вот телефон Samsung. И клиент попросил разобраться, что после залития перестала работать зарядка, перестал видеть сим-карту и нет звука. Придя диагностику, оказалось, что проблема была в нижней плате. Она была вся окислена, пытались ее почистить, но, к сожалению, ничего не помогло. Пришлось ее заменить. После этого все работает отлично. Вот. Включается. Если нужна помощь, обращайтесь в Компмастер.